Пришли общественные организации, ветераны, МВД, ветераны армейские. У нас несколько вопросов. Но основной вопрос ⁇ это э, тарифы. Тарифы, которые, к сожалению, никак мы через Городской Совет пройти не можем. И общественные организации обращались неоднократно э, к нашим депутатам. Депутаты оппозиционного блока пошли нам на встречу дважды ставили этот вопрос в повестку дня. Очередной сессии была попытка провести неочередную сессию. И вопрос фактически до настоящего времени не решен. Мы сегодня пришли к вам задать один вопрос, связанный с тарифом. Это будет ли от вас инициатива о проведении неочередной сессии? Или вы поставите этот вопрос в повестку дня предстоящей очередной сессии, и с тем, чтобы была у нас уверенность, и мы могли это объяснить своим коллегам о том, что этот вопрос все-таки в августе месяце будет решен и будет рассмотрен вопрос о наложении моратория на тарифы на сессиях от способа. Мы не имеем права накладывать никакие моратории. Моратории накладываются только на те тарифы, которые устанавливает городской совет. Ну, вы взрослые люди. Все. А на остальное, то, что устанавливает государство, мы не имеем права это делать. Это нарушение закона. Господину Бубнову необходимо это знать. Тариф, мораторий. Что такое мораторий? Ну как мы можем запретить делать то, что устанавливает суд? Ну, во-первых, государство это не установило. Если если уже. Значит, стоп, дискуссировать его. Вы, вы мне спросили, я вам ответил. Теперь будет ли, будет ли рассматриваться вопрос? Да, на сессии будет, есть хондатайство партии Батьковщина, которая просит подготовить обращение в адрес областного совета с тем, чтобы областной совет от имени всех жителей Одесской области вышел с ходатайством на кабинет министра. Вот мы его и рассмотрим. Значит, обращение и моратория это абсолютно разные вещи. Моратория мы не имеем права накладывать. Я вам еще раз толкую. Не имеем. Не имею права. Это, это, это мое личное мнение. Но можете на сессии свои, свои предложения сделать пришли спросить, вы будете этот вопрос э, дальше педалировать, дальше блокировать, или вы все-таки этот вопрос... Что, нас принялись... блокировать? Что значит блокировать? Я никого ничего не блокирую. Было требование сессию собрать. Мы сессию собрали. Вы не сумели там организовать э, рассмотрение этого вопроса? Не сумели. Ну и все. А, я же говорю, а есть параллельные э, обращение в парке Баткирщина. Тоже рассмотрим его но на рядовой сессии, Оно на очередной сессии. Оно зарегистрировано. зарегистрировано? да. Вот было заседание комиссии, там было объявлено от имени партии Батьковщина, что они просят включить э, повестку дня. Что мы сделаем? Значит, есть обращение депутатов оппозиционного блока о том, чтобы этот вопрос в виде наложения моратория, принятия моратория, по сути два. Будет предлагать на сессии. Есть, есть два предложения. Одно обращение, второй мораторий совершенно незаконное, чисто популистское. Вот вы собрали людей, обманули. Ну, а на самом-то деле мы давай, не правы, на ну, там деле. приняли решение. Ну и что, и приняло, и дальше, и дальше что? И ничего? Ну если каждая область примет, принял... Ну вот. что, приняли область, куда область. Кошка, потом туда и раз, клечнешь. А Областные города да. пока только принимают решение. О, об, это областные... И наша область и тоже приняла -то решение. Вот, поэтому мы будем на перед областью обращение, чтобы область от имени жителей города обратилась в кабинет министров. Вот это будет правильно. Это будет правильно. А так просто Мораторий. Кому мораторий? Кому? Нефтегазу мораторий мы можем объявить которому Тарифы установил, установил кабинет министров и на основании этой постановы он выставляет счета нашему водоканалу или теплокоммунэнерго все давайте, давайте не обманывать население вы обманываете население, обманываете население. у нас жилищно-коммунальные послуги, они <coughs> плата, она кем э, устанавливается? городским советом городским советом все прекрасно слышали, городским советом Мы Праве рассмотреть на городском совете о снижении тарифов или наложении мораторий на повышение тарифов? Неправильно, потому Конечно. что мы последний раз устанавливали зарплату в 2009 году. У и нас она самая не низкая, у нас самая низкая на территории Украины. Как какой мораторий вот надо? И, и сегодня по новому закону, каждый, каждый дом. Каждый домовой комитет имеет право по согласованию с управляющей компанией установить свой тариф, который считает необходимым. Все, точка. Вы понимаете, еще раз подчеркиваю, люди добрые, но не поддавайтесь на это шантажам и обман. Благодаря вам пытается какой-то популизм вот, э, заработать, а на самом деле это не так. По новому закону вы имеете право с управляющей компанией заключить тот договор на тариф, который считаете необходимым. Все. Все Родской, в ваших руках. Городской, городской власть, совет здесь ни при чем. Городская она. власть контролирует э, тарифную политику в этой области. Может, Это, может и, она домовых Еще и, раз объясняю. Собираются, жильцы дома, приглашают управляющую компанию и говорит, Иван Петрович или Василий Васильевич, расскажите мне за тот тариф, по которому вы будете обслуживать. Вот он говорит, рубль пятьдесят. Или гривна 50. Вот сюда входит то-то, то-то, то-то. -то, -то. Жильцы дома говорят, а мы хотим еще сделать другое. Говорит, ну пожалуйста, я еще могу сделать первое, второе, пятое, десятое. Но для этого надо будет увеличить тариф. А вы думаете, соглашаетесь вы или нет? Ваше решение окончательное. Вы можете увеличить тариф, но увеличить количество услуг. Можете уменьшить тариф, ну, но уменьшить количество услуг. И не слушайте популистов. Вас обманывают, жестко обманывают. Прочитайте закон. Ну а что, Анатолий Павлович, прочитайте закон. Там все четко сказано, все четко сказано. Ну так а вы же, же говорите, что вы ничего не делаете. Мы просто говорим, что перед областным управлением перед областным советом по Правильно, правильно согласен. Вот и согласен. Все. Но нормальное деловое предложение. Собраться, обсудить и перед областным советом, депутатом, который является электриваться, поставить вопрос. Да. Чтобы они вопрос, обсудили. Перед областным советом стоит, будет рассматриваться на сессии так все. Я мы же не все, прибыли. Прибыли. все. а мы на сентябре, в августе рассмотрим себе этот вопрос на сессии. Аналогичные, аналогичные будет решение обратиться, а? в областной а? совет. Ну, обратиться в областной совет. Обратиться в областной совет. С тем, чтобы областной совет саккумулировал все аналогичные предложения. И ходатайствовал перед кабинетом министров о том, о чем вы говорите. Пауэрторий накладывается для того, чтобы людей обеспечить безопасность, потому что с 1 сентября начнут работать коллекторские фирмы ну, и задолженность И, и, за кстати, и за говоря, кстати, говоря. Итак, я скажу, вы пере... не ну, И давай. по тарифам э, будет определяться из числа из суммы 10 тысяч гривен, если она будет превышать, людей будут лишать квартиры. так вот, мы людей люди, вы подставляете этих людей под коллекторские фирмы, потому что им как начисляли этот долг, так и будут начислять, независимо от нашего моратория, решения, перерешения, потому что мы не имеем права это делать, и безусловно эти расчеты будут идти э, на счета этих людей. А потом коллекторская фирма, если вы говорите о коллекторской. Просто, а, а я говорю по-другому, э, долг и пеня и будут постоянно расти, потому что мы примем с вами незаконные решения. Дезорганизуем людей, которые совершенно не будут понимать, что они делают. И в этом, и в этом вопросе вы их поставите, господин Бубнов. Вы, как юрист, вы должны знать это. Люди и так не в состоянии платить тарифы. Да конечно, конечно тарифы. Еще раз, конечно, тарифы кошмар. Без всякого сомнения даже спорить не. На эту тему что-либо доказывать, это э, бесперспективное дело. Другое дело, что нам делать вот, вот, вот с вами, да, понимая вот, эту ситуацию, понимая эту ситуацию, что нам делать. Mm -hmm. Я вам говорю, я вам говорю, накладывать мораторий это будет сотрясение воздуха. Ни одно предприятие коммунальное не будет работать в соответствии с нашим мораторией, потому что мы не имеем права это делать. По закону и водоканал, и энерго им дают, устанавливает э, НКРЕ так называемая как вроде самостоятельно а на самом деле это и структура кармина. Он она не самостоятельная. Что и говорят, она делает. Все. И если, допустим, водоканал, не дай бог, сделает не так, как ему приняло решение НКРЕ, сумасшедший штраф. И ее обанкротим, это самое предприятие. И что? Мы это хотим? Нет, а почему я предлагаю вам, предлагаю вам нормальное, разумное, сбалансированное решение от имени жителей города на сессии на принять обращение, вот так как, так, как предлагает Матьюшина, депутатам Областного Совета, чтобы они от имени всех жителей города, всех жителей, э, не города, а области, всех жителей области обратились к кабинет министров. Что здесь не так, да, скажите? мне. Значит, смотрите, моратория, мы, моратория. Мы, мы должны услышать от вас один ответ. В августе сессия, э, принадлежащая, э, не очередная, которая вы... Проводили. Обычная сессия, а, обычная, а, обычная. да, рядовая она, сессия. Она э, запланирована 31 августа. Да. Раньше вы не хотели проводить э, не очередную сессию, поэтому... Мы уже, мы уже проводили, мы уже проводили очередную сессию. Не будет э, проведена... Мы <coughs> уже проводили <в> очередную <coughs> сессию два вопроса, которые сегодня дискутируются, это мораторий и обращение к правительству. Оба вопроса будут вынесены. А что же в районе не, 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 не стали такие условия? Вы ответите на вопрос, я же вопрос вам задал. Мы вынесем то, что нам предложила Батьковщина. А Батьковщина вот предложила. Вам Подготовить... Обращение. Мы по, по, поводу обращения оппозиционного блока, мы уже собираем очередную сессию собирали мне сессию. И не Есть. нужно здесь рассказывать, что кто-то сегодня не еще поняли. Сегодня зарегистрировано новое заявление оппозиционного блока депутатов о том, чтобы включить в повестку дня и этот вопрос. Выносите оба вопроса. Вы да, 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 нет вопроса. Ну Но Но чего? Но, э, нормальное конструктивное решение. Мы можем еще не 10 вопросов. на, на сессии проголосуем и все, и включим то, за что депутаты проголосуют. Ну, как обычно. Хорошо. Можете еще три своих предложения каких-то дать. Каждое предложение проголосует. Предусмотрено действующим законодательством. ну, так, прав... а я что сказал, что мы не будем делать? Будете вносить, вы, ВН, Батьковщина, еще какая-то партия, без партии. Каждый депутат имеет право внести свое предложение. Что и будем делать? Каждое предложение будет ставиться на голосование. Друзья. За первое полугодие этого года перевыполнение плана бюджета доходной части 8 миллионов рублей. Скажите, можете сказать, куда планируется использовать эти денежные средства? И есть ли возможность обеспечить безопасность, которая вот надвигается и на районы набора, связанная с нашествием чумы и как там сам станции присутствует у нас? Нету, нету. Нет. Первый раз. В Совране надо ли в Совране, в Совране. В Совране сейчас проявлена э, там эпидемия, эпидемиологический и какой-то порог, и уже пришло вот, упал. Ну, сейчас, сейчас он должен был прийти не скинет, в Спиницке объяснить ситуацию. Связано с тем, что у нас в городе приближается вот это вот. Болезни этих свиней нам свиньи заводятся без контроля. Можем ли мы э, каким-то образом контролировать эту точнее. ситуацию, связанную с местом в городе, у нас практически. Вопрос серьезный, я должен уточнить сейчас, Людмила Ивановна, запиши, пригласите после обеда. кто там у нас есть сейчас, есть, чем я. Надо обязательно обсидицкого пригласить, чтобы Общицкого, он. положил да, да. ситуацию. Потому Пока что мне не докладывается. Очень вот, вот, Есть ли в бюджете средства с тем, чтобы мы могли использовать? Вот мы когда выясним <связать> степень угрозы, что мы должны делать, после этого будем вести разговор. Мы же не знаем, что мы имеем, какое право мы имеем, какие санкции применять, какие меры принимать. Вот после беседы с со... Овсяницким будем обсуждать и думать, что нам делать дальше у меня вопрос кстати, что... тут не только мы тут и Боря внутренний дел, тут и район тут и СБУ тут надо всех привлекать к решению если речь идет о каких-то кардинальных действиях о которых я пока ничего сказать не могу, потому что я не в по поводу объявления карантина там это компетенция областного совета а вот предварительные меры безопасности. Они как ну, относятся к городской власти. Если это так, вот после обеда приглашу и будем выяснять и разбираться, что будет. в нашу рис... компетенцию и, посмотреть, посмотреть, и, нет. и что же необходимо делать в этой ситуации. Мы должны подойти сейчас с утра, потому мы с ним беседуем это же и рынок, тут и продажа, и реализация. Целое дело. Бой, с к этому делу не подойдет. Сейчас